Всем привет, с вами команда Village Club, и сегодня у нас в обзоре газовый стол-камин от канадского бренда Napoleon, модель Hampton. Своего рода газовые столы и камины служат аналогами, то есть они заменяют классические газовые обогреватели, где мы ограничены высотой, да, до потолка, там нужно соблюсти определенные технические нормы безопасности. С газовым столом камином все просто, мы устанавливаем его практически на любой ровной площадке. У него точно такая же мощность, как и у газовых обогревателей, поэтому обогревать он будет точно так же, но при всем при этом у него ряд плюсов. Первый плюс: мы можем с вами поставить вокруг газового стола кресла, ну или диваны, и вечером наслаждаться огнем, который создает домашний уют, в то же время будет тепло. И второй момент: у газового стола камина всегда есть крышка, которая закрывает газовую горелку, и таким образом у нас газовый стол-камин превращается в небольшой классический стол, где мы можем посидеть, побеседовать, при необходимости даже поиграть в карты, в покер. Вот. В то же время у стола имеются дополнительные аксессуары, такие, например, как ветрозащитное стекло, которое устанавливается по периметру горелки, защищает, соответственно, горелку от излишнего ветра, не давая задуть пламя. И в то же время стекло, который будет установлен у вас по периметру и который лежит внутри, это, кстати, каленое стекло, оно не имеет острые грани, поэтому не режет абсолютно руки. Стекло всегда создает объем, и у вас будет создаваться иллюзия того, что пламя больше. В нижней части газового стола специальный отсек и имеется дверка, куда мы установим газовый баллон на 18,2 литра. Он совершенно спокойно туда устанавливается, подключается к редуктору и шлангу, которые уже идут в комплекте. Открываем вентиль газового баллона и далее переходим к пилоту, который у нас расположен на лицевой части стола. Поворачиваем пилот против часовой стрелки, нажимаем на пьезоэлемент и осуществляется поджиг горелки. Поэтому, если вы хотите создать уют на вашей беседке, площадке, то газовый стол-камин имеет место быть для того, чтобы там оказаться, либо купить его вместо обычной пирамиды газовой. С вами был Village Club, смотрите наши видеообзоры.